Ух ты! Здравствуйте, Василий Александрович. Здравствуйте! Приветствую наш дом. Что же здесь у нас? Вот, угощаем вас. Угощайтесь. Ничего себе! Вот это да! Так. Какие красивые русские люди! Наконец-то я дождался этого счастья. Это вам. Угощайтесь. Ну, ваше здоровье. Спасибо большое. Дай бог здоровья вам. А вот и наш шедевр. Как вы видите, горит. Очень хорошо. Стекло не затемняется. Я просто в восторге. Эти люди осуществили мою мечту. Спасибо вам огромное. Спасибо вам. Заказывайте. Хорошо. Рекомендуйте. Рекомендую. Я просто в восторге. Спасибо огромное. Да, я понял. Я хотел вот еще раз заснять, где еще увидишь такую красивую пару. Это просто невозможно. Заказывайте, ставьте лайки. Приедем, сделаем красиво, исполним вашу мечту.